Всем привет, с вами Тима Гейм. И сегодня со мной Геймс Волк, который куда-то уползает. Вот он. Вот он. А я Геймс. И я хотел вам показать сегодня, как мы на самом деле выглядим. Как... Я сам покажу. Ну, волосы у меня не синие. Я вам обещал. Ну, сегодня покажу. Так, вы все идиоты. Шутка. Я пошутил. Пишите у Захара, пишите в комментариях на моем видео, на этом, что поменять мне скин в Роблоксе или нет. Вы посмотрите мой скин в Роблоксе только у Games Wolf. А сейчас всем пока.